الصلاة رحمكم الله إلى الصلاة الجامعة. Мы знаем, что в последнее время везде, особенности в нашем Дагестане, шло такое объединяющее мусульман. Все время мы идем друг другу навстречу, делаем какие-то определенные уступки, делаем какие-то определенные встречи. И вроде бы в этом месяце и Рамазан у многих совпал. В течение целого года времена молитв по-разному. Делали азан, 4 молитвы теперь совпало. И оставалась одна единственная молитва, утренняя молитва. И, конечно, шайтану, иблису никогда не угодно, чтобы мусульмане в мире и благополучии, чтобы жили. И шайтан, конечно, вмешался. Он начал делать свое дело. Распространять смуту, ссорить мусульман, взбудораживать мусульман. И эта последняя неделя, первая неделя месяца Рамазан у нас прошла такой взбудораживающий, ставящий мусульман в сомнение именно в утренней молитве. И, конечно же, я тоже был очень обеспокоен. Сердце беспокоилось. Сердце всегда находилось в тревожном положении. Неужели такую рано, 2 часа, наступает время утренней молитвы? Это всегда беспокоило. И казалось, если будут делать люди эти 2 часа молитву, что будет ли считаться эта молитва или же нет. Но эта ошибка, моя ошибка, она заключалась в чем? Незнание этого вопроса. Вроде бы нам казалось, что расцветает утро, виден свет, это нужно для того, чтобы делать утреннюю молитву. И, конечно, я задал сам себе вопрос, а что такое вообще утро? Какой раздел вообще оно ходит? Это ходит или же илм тафсир, или же это ходит там илм акида, или же там илм хадис, или же другие какие-то группы, разделы этих наук. Конечно, ответил однозначно о том, что оно относится к разделу фикх. Тогда, конечно, пришлось открывать книги фикх, что такое, то есть наступление время утренней молитвы. Во всех книгах говорится «Ядхулу вактуха бидухули фаджри садек», говорится. То есть наступает время утренней молитвы наступлением правдивого рассвета. То есть рассветы бывают разные, и ложные бывают рассветы, и правдивые бывают рассветы. И уламаи, фукахаи объясняют, что вообще такое, то есть время утренней молитвы. И они единогласны о том, что время именно наступления утренней молитвы, оно начинается предрассветных сумерок. То есть на арабском языке говорится галас. Многие алимы всех мазхабов, они единогласны с этим. Почему? Потому что эти муджтахиды, эти имамы мазхабов, они хукму из чего берут? Хукму берут из Корана, хукму берут из хадиса, хукму берут из действий сподвижника, радиаллаху та'ала анху, иджма, кияс, то есть оттуда берут хукму, и нам в готовом виде преподносят, что такое именно утренняя молитва и другие, конечно, ахкамы. И таким образом они единогласились о том, что это является сумерками.
Почему? Потому что есть один хадис пророка, который передается от Аиши, разделов Аллаха. Она говорит: «Канам нисау минал му'минати юсаллина яшхадна ма наби саллаллаху алейхи вассалям аль-фаджр». То есть женщины во время пророка, алейхиссалату вассалам, женщины, му'минаты, они совершали вместе с пророком, алейхиссалату вассалам, утреннюю молитву, «Сумма янкалибна иля буютихинна ма янрафна мин шиддати галас». Потом они возвращались домой, из-за сильного, то есть сильных сумерек, из-за темноты, то есть женщины не знали люди. Представьте себе, какое время они возвращались. Вместе с тем, что пророк, алейхиссалату вассалам, когда делался азан, между азаном и каматом, мы знаем, что там есть этот ратибат утренней молитвы, который является крайне желательным. Значит, они ее делали. Определенное время проходило. Потом делали утреннюю молитву, и мы знаем по хадисам о том, что пророк, алейхиссалату вассалам, в этой молитве читал от 60 до 100 аятов. Проходило определенное время. И после этого, наверное, и делали аскари. Конечно же, они делали аскари. Хоть сами или же вместе, все равно в любом случае. И женщины возвращались, и это время тоже их не узнавали, их не различали. Из-за чего? Меньшитат галас говорится. Из-за того, что темно еще бывало. Вот таким образом, то есть вот эти муджтахиды, имамы масабов, другие алимы, выносят решение о том, что наступление время утренней молитвы как раз таки является галас, сумерки. И вот не зная вот этот вопрос, конечно же, люди начинают сомневаться. И в том числе я ее не знал. Когда любое какое-то негативное явление, вот это явление, в этом явлении бывают свои какие-то определенные плюсы. Вот этим плюсом оказалось, что именно вот это явление меня и других заставило изучить вот этот вопрос. И мы после этого, как изучили этот вопрос, узнали действительно, что такое вот этот галас, что такое время утренней молитвы. И еще в IV веке, это получается 1000 лет тому назад, фукахаи, которые были и астрономами, у которых были сильные знания, то есть эти люди уже тогда пришли, они такое мнение пришли, они были убежденными о том, что мы знаем, что такое земной шар. Это круглый земной шар, который вращается вокруг своей оси и которая вращается по орбите вокруг Солнца. И когда между горизонтом определенной местности и между Солнцем остается 18 градусов, что появляются первые сумерки, это доказано еще в IV веке, 1000 лет тому назад. И это доказывает современная наука о том, что 18 градусов. И вот это все разъясняет эти алимы и устанавливает о том, что рассвет приходит, когда 18 градусов, то есть Солнце остается до горизонта. Мы знаем, что земной шар крутится. Если круг, значит там 360 градусов. Значит четверть это 90 градусов, половина это 180 градусов, когда 18 градусов остается. И люди задаются вопросом, а почему вам вместе не идти куда-то на поле или же на горную местность, вместе не наблюдаете, вот когда расцветает. Вопрос этим не состоит. Вопрос состоит именно в книгах фикх. Первоначально надо знать, что такое рассвет. Потом можно уходить туда. Если в книгах фикх у людей разные убеждения, мы говорим о том, что утреннее время это галас, сумерки, а некоторые говорят, это желтизна, например. Какой смысл идти куда-то смотреть вместе?
Вот это как раз таки не дает идти туда место. И поэтому теперь обращайте внимание, имамы 4 мазхабов, другие алимы, они, то есть, приносят решение о том, что именно вот это время является временем рассвета. Дальше, вот некоторые в своих заявлениях делают такие заявления. Мы спросили у ученого Саудовской Аравии, если говорит, то есть наш город, местность, в котором свет мешает наблюдать за рассветом, а если говорит, здесь мы не видим рассвет, что мы должны делать? Он нам ответил, говорит, что вы должны подождать, пока, говорит, в вашем городе будет рассвет. А в Саудовской Аравии разве так ждут? У них что меньше света, чем у нас? Вы же, те, которые находились в хаджи, вы знаете, какой свет там. И днем не гасится там свет. Гораздо больше света, чем у нас. Что они ждут? Ихний муфти, бывший муфти Баз и другие алимы, как Фаузан, они вынесли вердикт, они вынесли решение о том, что когда 18 градусов солнца остается до горизонта, наступает утренняя молитва. И согласно вот этого рузлама, согласно их вот этих утверждений, там составили рузлама, которая составила Умул-Кура. И обратите внимание, вот эта Умул-Кура, она не только для Мекки, не только для Медины, для всего мира составляют вот эту рузлама. И для Хасаюрта тоже в том числе. Когда мы смотрим вот на часы, на наши часы, посмотрите, сегодня 2 часа расцветает у нас получается. А их рузлама для нас, знаете, вот какие цифры поставили? 1:50 сегодня. Даже на 10 минут, то есть Саудовская Аравия утверждает для нас рузлама, утреннюю молитву для Хасаюрта 1:50. А этот алим отвечает о том, что вы должны ждать этого рассвета, что это соответствует. Также, если этот человек отвечает таким образом, а что говорят имамы 4 мазхабов? Они то говорят, если же человек соблюдает пост, утром кушает или же вечером кушает, потом оказывается о том, что это было неправильно, он должен возмещать все посты, которые он совершает. Имамы мазхабов так говорят, а это алим так говорит. Кого нам прислушаться? Прислушаться этим имамам или же прислушаться этому человеку? Также получается, вот согласно книг наших ученых, например, как ученого Ибн Хаджару Хайтами, который в своей книге даже примером приводит вот такой пример. Если говорить в течение 20 лет один человек до наступления времени совершает утреннюю молитву, и после 20 лет он знает, что он каждый день утреннюю молитву совершал раньше времени, что ему нужно делать? Ибн Хаджару Хайтами отвечает о том, что он должен возмещать одну молитву. Почему? Потому что вторая молитва, которая делается, она служит возмещающим период. Вот таким образом в течение 20 лет вторая молитва возмещает, последующая возмещает предыдущую, и получается в конце концов одну молитву только он должен возмещать. А если в течение 20 лет, например, неправильно соблюдали пост, приходится все посты совершать. Мы находимся в лучшем положении, чем они. И то, что касается вот этих разногласий, и то, что касается разговоров о том, что я и муфти, то есть разрешили делать им, то есть чтобы они делали азан в прошлом времени. Вот когда вот круг, например, имамов сидят, обсуждают какой-то определенный вопрос, и одни находятся в одной позиции, мы находимся в другой позиции. Мы видим, что они не хотят ее воспринимать, они не собираются воспринимать.
мы с уважением относимся к ним, мы уважением относимся к их позициям и говорим, если вы убеждены в этом, тогда делайте, как делаете. И все. Это же не означает, что мы заставляем это делать. Это означает о том, что то, что они не собираются делать, делайте как хотите. У нас же бывают спорные моменты, мы попадаем. Иногда спорные моменты мы попадаем, когда одна сторона не делает то, что мы говорим то, что хотите, то и делайте. Мы же ответственность за них не несем. Вот такое же самое было. То, что касается муфтия. Да, действительно, в прошлую пятницу мы находились у муфтия. В прошлую пятницу, неделю тому назад. Ему объясняют, что не наступает время утренней молитвы. Ему это, он говорит, если не наступает, мы не должны заставлять это делать. Если вы этому уверены, если вы правы, тогда нам надо рассмотреть этот вопрос. Рассмотреть таким образом, чтобы в других местах тоже ее поменяли. Но он то сказал, вы проверяйте. Вот эту же ночь, пятничную ночь на субботу, я, например, и вот алими нашего города, как Яхья, как Ахмад Исаев, Ахмад Одоберинский его называют. Мы поехали в наше родное село, наблюдали вот эти сумерки. 2 часа 05 минут уже ясно виделись эти сумерки. После этого что делать? 2:15 или 2:20 что ли делать эту молитву? Так же нельзя. Мы с уважением относимся к позициям людей, их убеждениям, но мы никогда же не очернили их, эти позиции. Мы же не кричали о том, что ваш пост нарушился, это харам. И другое мы не кричали, теперь тоже не кричим. Это все я говорю в качестве насихата. В первую очередь для них, в качестве насихата для всего общества. Чтобы, то есть не волновались. Нормальные люди, вот когда видят, что 2 азан делают, нормальный человек в любой ситуации, он с уверенностью выходит. Каким образом? Первый азан услышал, он должен понимать. Он должен понимать, что просто так эти люди азан не будут делать. Значит, я должен прекращать кушать. Он прекращает кушать. Он слышит второй азан. Он должен знать о том, что этот азан тоже, наверное, неспроста. Можно же перенести молитву чуть-чуть назад. Вот нормальные люди вот таким образом выходят. Вот такое волнение пошло среди мусульман, до такой степени оно превращается в какую-то смуту или ссору. После этого, как мы уже наблюдали, одну ночь наблюдали, вторую наблюдали, третью наблюдали, кроме нас, на берегу моря, в селении Хонода, Чарада, Цурыбе, везде еще одни и те же подтверждения. Сумерки начинаются 2:05, 2:04, вот так, пару минут разницы. И поэтому вот эту смуту не нужно. Когда мы узнаем, то есть муфти поручил, что делать? Наблюдать. Мы наблюдали. Подтвердилось вот это все. Значит, когда это подтверждается, я же не имею права говорить 2:5. Я должен говорить 2:4. 2:5 можно где говорить? Если там жена и муж поссорились, если мирят, там можно говорить, что 2:5. Или же если хозяин захотел, бухгалтер там 2:5 может написать. А то, что касается ибадата, то, что касается наших убеждений, то есть 2:5 говорить не получается, 2:4 нужно говорить. Вот Садуддин Тафтазани был известный алим. У него есть книга «Шарх аль-Иззи» называется. Эта книга, это простая книга по морфологии, имеется в виду разборе слова. Он разъясняет один пример, и когда второй раз встречается этот же пример, он там говорит, здесь ее разъяснять не стоит. Разумный, способный человек с одного раза говорит, понимает. А тупой человек, если ему хоть Инжиль и Таврат перечитать, он все равно говорит, ее не поймет. Поэтому
вот разумные люди должны понимать, что имамы Мазхабов, другие саалимы, весь мир, в том числе и Саудовская Аравия, согласно вот этих вот 17 градусов, то есть они устанавливают о том, что рассвет наступает. И согласно вот этих вычислительных данных, тогда получается даже до 2 часов у нас не нужно делать этот азан. Поэтому, то есть вот час сверху, вот это все. Весь мир, который использует именно вот эти разлама, и мнение вот этих крупных алимов, и мнение тех людей, которые там пару раз вышли куда-то на поле, у которых нет опыта глаз, у которых нет опыта выбора местности, для которых не были вот, хорошие природные условия, чтобы 2 дня наблюдать и устанавливать о том, что утренний рассвет когда-то 2:30 или 2:40 начинается. Это же неправильно. Мы здесь тоже их не черним. Мы делаем насихат, чтобы мы сеяли смуту между мусульманами. Пусть Аллах даст нам всем тауфик. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. الصلاة رحمكم الله إلى الصلاة